Ого. Ого. Ого! Ого! Нифига себе! Приехал местечок. А кто это тут у нас? Ловить. Друзья, всем привет! Приехали сегодня вчера на рыбалочку половить. А тут же у нас вон, уже занята. Сегодня, вчера приехал на рыбалку, да? Вчера я сказал, что приехали. Сегодня, вчера на рыбалку. Приехали, бачите с кем? Кто это у нас на видео? Это Макс, что-то там крутое. Ну, пока Ромка спит, кстати, всем привет. Мы, я, мы, мы. Ромка спит, а я раскладываю вчера, сегодня, да. все. Друзья, приехали мы на Карасиков. Захотелись... Людям карасики сказали, мужики, ничего не знаем, езжайте, перевезите нам карасиков, надо покушать, пожарить. Кто мы такие, чтобы отказывать родителям, правильно? Правильно. Поэтому мы сейчас быстренько расложимся ну и будем все вам показывать, да, Ромчик? Короче, что-то у него с ранку не связанная речь, можно так сказать. Друзья, как я не сказал, приехали по -по порыбачить, половить... Мілку рибу, вон з нами Ромчик приїхав, зайняв місце. От. Вже он рибачить полний роз ромчик. Скажи, щось поймав чи Да. А на що ты ловишь? Покажи. Патерностер, чи ні? Чи інлайн? А, ну. а, інлайновська кормушечка, монтажик інлайновський, повідець. Так, у нього тут секретний ящичок якийсь, да? прикормка. Боже мой, зеленого кольору. Палочки, короче, заряджений просто-напросто. Не те, що ми злидні. Коротше, друзі, ми починаємо нашу риболовлю. Зараз поп'ю кави, трошки продеру очі. Ну а ви влаштовуйтесь зручніше і дивіться далі. Коротше, сьогодні будемо ловити на отакий шоколад Брім чоколад, Тому що на чеснок щось воно погано клює. Всі кажуть, що чеснок щось карась перестав його любити. Мабуть він тільки по теплій воді. Попробуємо щось солоденьке. Ну а там подивимось, може не тільки карасик залетить, а гарна платвичка. обычно шаманит сейчас будет сто процентов ловиться карасик или плотичка но говорят на эту прикормку именно хорошо карась ловит ну ромку у нас юный алхимик как обычно я думаю сто процентов ну, или старый алхимик суть не меняет ну в общем сейчас будем собирать уже удочки прикормка пока настоится ей же надо 5 минут минут 5-10 постоят настояться ну и будем собирать удочки и закидывать, ловить наших карасик. А на шок, кстати, будем ловить. Сейчас посмотрим. Кстати, вот уже у Ромки первая поклевка, смотрите. Оп. Ромка, что у тебя за снасть? Или ты уже рассказывал в начале видео? Я... Ого. Это показал, это ого. Хороший. Ого. Что, писаку давай? Фидер инлайн. Фидер инлайн. Ага. А на что а пары бутерброд. А бутербродик. бутербродик, я понял. Ну, сейчас посмотрим, что Ромка достанет. Говорит, что-то ого, да, Ромка? Смотрим. Ромка говорит, нужна помощь. Поэтому мы берем. Опа! Есть! Ого! Платына! Ого! А, это хороший! Хорош! Хороший карасик! Хороший карасик! Не улыжай, ну, но пойдет. Первый пошел так, ладошечный. Да. Ну, первый пошел. Ну, не будем и мы отставать от ромки и по высенькому раскладывать удочки. Кстати, по удочкам мы сегодня взяли наши одни из самых любимых удочек. Это S Power River. Они вытащили такое колоссальное количество рыбы у нас, что ну, тонны по три точно каждая удочка вытащила. И я хочу сегодня половить на свою палочку на Orient Rods. Она 4,2 метра, просто надо бросать аж под тот берег, а там далеко. А наш из Power 3,6 метра, поэтому будем пробовать на по дальнике и по ближний, да? да? я буду на ближней дистанции ловить, 10 метров 100 буду закидывать, а Макс будет на дальней дистанции, десь 70 метров кидать. <лес> <рес> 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 Сломал. <рес> Так, ромчик. Ну і на що ми сьогодні будемо ловити? Так? Я буду ловити на пружинку, а ти будеш ловити на патерностер. Согласен. Ух ти яка пружиночка, грузик і колечко, да, да? Це саморобна така пружиночка. Я власноруч її робив. От. 50 грам грузики. Нормально? Коротше. Швиденько насаджуємо плаваючі насадки. Забиваем прикормочку в и ловим. А не снимаешь. Давай быстрее, чтобы Ромка всю рыбу выловит. Ну, с Ромкой позакидывали, сейчас сидим. Я на патерностер, на бутерброд. Ромка там пуфиков всяких красных, белых сапариков понавешивал. Да, Ромчик? Угу. Сидим, ждем поклевку. Ну, посмотрим. Я что то клюны, давайте так, Колы что-то клюны, я вам покажу, на мы, покажем, покажем, на что мы ловим ловим. Господи, уже язык засмыкается. Бывает. Знаете, как это. Ладно, сидим, ловим. Что-то клюнет, обязательно покажем. Пришла вода в хату, друзья. из-за смыка будем тянуть ого ого ой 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 вам не кора потянуть, друзья. Микрорыба вытворяя, что она творит, не знаю. Ой, хороший. Хороший. Подсака кому нужна? Кому там да нужна, да? Первый карасик у нас. Хороший, ладошечный, друзья, ты. О, и у Макса все Ой, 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 так ромка, бери. Давай, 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 давай. Есть. Есть. А я тебе что кажу, друзья? Пришла вода по жилам, да? Пришла вода в хату, да? Ромка там бедолага сидит, ничего не ловит. дергает, дергает хорошо. Да? Вот еще вот этот Моторист бы здесь не плавал, как раз он четко на мою леску идет. Ё-моё, подивите. Поворачивай, поворачивай. <реш> не, засыпаю. Всякие тренера тут. Ага. Так, ну, я закидываю аж под тот берег, поэтому вытягивать долго. Сейчас покажем, что достану. Вот такие справы, друзья. Платвына. Хорошая платынка. Хорошая плотвинка. Хорошая, ты кажи мелочь. Нормально платвина, двигается. На бутербродик. Да. Работает и то, и то. Продолжаем ловить и кайфовать от этого. Так, сидим, вот поставили чайничек уже. Будем чайочек пить. И решили еще проэкспериментировать. Вы знаете, что если плохо клюет, мы всегда экспериментируем. Поэтому мы решили попробовать поменять прикормочку. Ну, Ромка будет на ту ловить, а я сейчас буду ловить на... Так, что у нас здесь есть? Карась есть у нас. И у нас есть... Ой! Творог. О! Используем творог. Творог я хорошо показывал в прошлый раз, поэтому будем сейчас попробовать ловить на творожочек. Карасика пока не будем трогать. Ну, посмотрим, что это... Что с этого получится. Потому что что-то две рыбки поймали и не такой активный клев, как хотелось бы. Да. Друзья, ты просто шок-контент. Закидывал. О, все, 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 отпустил. И птах. Ой, он нырнул. Что, да. втопился? Короче, Лети, закидывал, расскажи, закидывал я, это? я, я бросил э, грузик. О, кстати, сними карасян, какого поймал. Ром. Ого, вот нифига себе. Короче, я тут чаечек пью. Вин птахив ловить, а Ромка уже карасив. Дивите, карась хороший. Ёшкин дрых, вообще просто зачетный. Слушайте, ты а где и птах? Вин втопился, походу. Не, э, он полетел. А, полетел, да? Он да, вернул. Короче, Копы. как было, я сижу, закидываю кормушку в воду и она не успевает долетать до воды пролетает птица и я зацепляю ее просто шнуром шнуром да вот такие пригоды друзья бывает ну перезабрасываем что делать там шесть дебелы. было вот Дивіться, палку взорим. в дугу. Ну. Вот реально в дугу согнулась палка. Сейчас увидим, что там. -мо! На том конце. Давай, вытаскивай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, пицаку, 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 пицаку. Да вот она вызвала. Пицаку, тебя леви. там что-то дебелы. Там ё-моё. -мо! Ну давайте, посмотрим. Mm. Я даже подсаку даже длинную сделаю. Лево пришло, велево пришло. Лево, да что ты орешь? Не ори. вот дай-ка Дай Оп, есть, все. Че орать это? Оп. Хорош, Хорош карасина, дивите, друзья. Хороший. Зараз покладу. Покажу вам его. Это дебелячий карась. Хорош, хорош. Первый ну. прокол его. <laughs> Серьезно? <laughs> <laughs> ну, вот так вот мы и ловим. Продолжаем. что ты сделал? Скажи людям, что ты сделал. Гля... Встало. Ого. Встало. Ой. Ой. Скажи, <по> да? Да? Здесь шел? Вроде, да. Вот зараза. Там брова. Короче. Сидели, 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 сидели. Думаем, о а чем мы слепую ловим. У нас есть и холод. Закинули холод, посмотрели. Поняли. Поняли. Бросили. Сразу поклевка. Но сошел, да. В браву уперся и сошел. Короче. Ну, не расстраивайся. Ромка только что спросил, что мы сделали. И на самом деле, да. Бросили эхолот, посмотрели дно, не рыбу, а именно дно, посмотрели, куда бросать, куда не бросать, потому что мы здесь первый раз. И я поменял прикормку, я уже вам это показал, укоротил э, поводок. Поводок я сейчас сделал опа, очень короткий прям вот патерностер, я прямо вот такой вот сделал поводочек. И сразу пошла поклевка. Экспериментируйте, как говорит Ромка. Экспериментируйте. Какая рыбалка без вкусного обеда или перекуса. Ромчика, да? Да, особенно в моем случае ромчика перекуса. Ну тут я не знаю, ребят только, только надо смотреть. Смотрите, какая красота. А? ай -яй, яй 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 просто царский обед. Царский. Ромка может? Да. Что, друзья? я сколько а пожаров. Поклевка, поклевка. Рома, Ром, Ага. Ну тяни. ну что Давай, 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 бьем, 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 бежим. что здесь было порвал ему пасть хоть было но уже нет ладно мы пошли кушать вам С тоже всем приятного аппетита мы пообедаем и включимся ну что поистки. а тут уже поклевка да Макс? Ага. есть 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 рыба влево повело, вправо повело Карась? Да сейчас узнаю, это ж рыбалка, дикарь. Тут просто. непредсказуемо, но он что-то плывет. Карасямба. Карасямба, вытягивай. Ага, ты вот так не вытянешь просто. А, не вытянешь. Че, все нормально. О. Первый мы карасеним. На Нашел. На жовту плаваючу насадку, да. Да? Да. саму нашу робочу, зараз я її покажу. Отакі, бачите пуфіки бренді Хані. Я вам хочу сказати, вони працюють просто бездоганно Просто бездоганно Взяли там полуницю, взяли чеснок. Да? Макс? А работает Брендихани. Бренд да. <laughs> Ладненько, друзья. Рыбку в садочек. Вот. Ну а мы доедаем смачного всем. Да, Ромчик, как? тебе? Дуже смачно. Дуже смачно. Каже, дуже смачно, аж, аж, руки трясутся. <laughs> Ладненько, до нас тут Так, вот это движуха. Вот это движуха. Ого! мы прям реально нифига себе рома кар ого карасина якой, друзья О. ладошка моя Больше ладошки карась да, на шо, поймал, на пружинку на кончик, да? да? на кончик дивиться просто засикся сменил прикормку да да и понеслась. и понеслась вот вот прикормка экспериментируйте Тих -тих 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 -тих. На моей... -мо! <рес> <рес> Я тут трошки замерз и <гум> засунул себе грелочку. Да ладно, не рассказы так наився, подивіться, аж же этот кузов уже выпирает. <рес> там грелка. <рес> да? Що <Шо рес> там, <рес> пиццаку тащить? А не приены знаю, сейчас узнаем. Ой -ой -ой, ой, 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 друзья, я там же бачу шесть хорошее. Так, давай на это. на злым они рыбу, на свою он не ловит. он состоит его палка. А на мою же еще одного карасика поймали. О, У... доставай. Утопа обедали. Ага. И понеслась душа в рай. Не, ну кайфуха, реально, наконец-то поперли карасики на мою удочку. на -е, тут не написано що це твоя вудочка? <рес> там все написано рома о, о на часниковий пуфик отакий. такие да. на біленький красавчик. просто красавчик ну поки поперло, надо ловить а що робити а що робити тепер і я на макса палку тягну на что есть потужное. Сними его. Вот. А тихо ты. <звы> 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 что Что-то хорошее? Да, да, да. Пиццаку, пиццаку говорит. Да, видишь, что я наделал? Показывает. А, да так они еще, еще долго. Там еще очень долго. Ай, блин, я грелку горячую сделал. Замечаю. Бери, бери, бери. Да вот Ого. Ого. <тол Tribune> а вот это Раз хорош. Да его. Вот это а хорош. О, о, какие люди. Тихо, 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 тихо. Подсака, подсака. О. <толкут> Положил на место. Ай. о, тут же он люди позбегалися, все такие раз думают, что ж там да, тягнуть Посмотрите, какие ну, карасямба давай, давай, здесь, а ну, 500 нет, грамм есть? 435 35. грамм ну, да, хороший такой прям карасямба, да? что значит пообедали, водяному налили поэкспериментировали с прикормкой, с наживкой вот вам и результат, ребят вот так вот ну, ему дали, ему дали, друзья. Сидим мы, играемся чувствительностью на сигнализаторах. Рома показывает второму Роме, вон он ходит, показывает чувствительность, что там клюет так, так, так. И тут начала паровозить. Вот сейчас Ромка что-то вытащит. Ой, у меня клюет. Да. Ромка, бери камеру. Да, Ромчик, бери, бери, бери. Давай, давай, давай. Ой-ой-ой, там шесть. 6... Макс, Не, 10, у меня маньчок. Давай-давай-давай-давай-давай. <звы> ё, <-мо> -ё! <звы> А я тебе за что кажу? Хорош, хорош. <звы> <звы> а ты кому говоришь? <звы> <Нет>? Я, я <звы> тут. Ожидания были больше хорош пошли на реалисты крупники вот такие вот сейчас мы их будем отцеплять хороший. Не, ну, карась хорош хорош карась. зараз хороший. мы его зважим. видчепа да. и Включим. так друзья ну давайте этого красавца взвесим потому что карты карпик... карты говорю карасик то не маленький так, брат 455 Офигеть. Вот, вот, вот это лапти. Друзья, вот это я разумею вот лапти. Вот это вот лапти, так лапти. Вот это вот, я понимаю, ради этого мы сюда и приехали. Нам говорили, что здесь хорошие кар... караси клюют, <laughs> Не карпы. И мы ради них сюда приехали и реально кайфуем. Ну, наверное, еще немножко, да, Ромка, половим? Да, трошки половому, да, и будем да. сбираться. Да, ну, посмотрим. Вот а это я разумею, поклевка. Так, да. поклевка. Главное, что на том конце. Это что-то мы с Ромкой уже тут подзамерзли, сидим. Уже так прохладненько. Грелочки пока себе нагрели. Ну, по крайней мере, я себе закинул в пузика. Чтоб тепленько, тепленько было. Так, что-то тянет. Что-то вытаскивает. Вытаскивает что счетом. Ни хре на. Ну было, было ж, было. Ага. Было да спыла Ловим дальше. <реш> <реш> это как? Вот так вот. Аж свингер летел. Да. Ну есть. Да ты так тягнешь просто, да, ого, я не знаю. Ого. А ну. Ага. в ну, три дуги. Слушайте, уже ветер начался, уже так некомфортно сидеть, что это просто капец. Наверное, мы уже будем с ромкой потихонечку. Ой-ой-ой, ромпасак. Ну, будем потихоньку собираться ого хорош хорош давай сюда да вытащишь ты держи Оп. давай людям покажем нашего красавца будет хорошенький отлично вот что за рыба что за карась ну так. Так. У нас немножко села камера, но карася мы достали. Карась такой хороший. Оп, красавчик. Прям все плавнички вытащил, красавчик, чтобы вам показаться. Что напишет? Или что напишет? Да и холод. А, а, Покровка, Давай, давай, давай. давай. Вот это прощаемся. Да, Ми поки ми з этого сюди в садочок. Так, да, друзі, на цьому позитивному відео ми будемо з вами прощатися. В позитивному моменті, так. Моменті, да. <рес> будемо прощатися. Тому, якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої подобайки. Пишіть в коментарях ваші враження від перегляду даного відео. І не забувайте підписуватися на наш канал. Ребята, всім пока. Карася, нет. Не приезжайте. Да. Не приезжайте.